сигареты в руках, чай на столе так замыкается. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Дорогие друзья, разрешите вам представить этих красивых людей, молодых людей в не менее красивых костюмах. Почему они сегодня в нашем эфире, я расскажу прямо сейчас. Справа от меня стоит Дима, который не слышит с самого рождения. Чтобы он слышал хоть что-то, ему установили специальный имплант. Слева от меня стоит Лена, которая потеряла слух в 4 года, и сейчас она тоже пользуется слуховым аппаратом. Но сегодня они гости нашей студии. Сегодня они одни из главных героев. И вот почему. Потому что мы сегодня с вами говорим без слов. Это уникальный прямой эфир, который организует инклюзивный молодежный клуб «Наше место». Наша трансляция идет сразу на нескольких платформах, в Инстаграме и в группе ВКонтакте. И, как я уже говорил, мы сегодня говорим без слов. Это значит, что тема нашего эфира сегодня посвящена жестовому языку. Разрешите представиться, зовут меня Данил Соломатов, мы с вами уже виделись на предыдущем прямом эфире, и тема наша продолжается, гости у нас не заканчиваются, но в студии я работаю не один, всегда у меня есть двое соведущих, без которых мы сегодня точно не обойдемся. Вы нашу трансляцию наблюдаете в прямом эфире, а в нижнем окне видите очень важного человека, который помогает доносить информацию тем людям, которые не могут ее воспринимать на слух. Поэтому я с большим удовольствием представляю руководителя коллектива жестовой песни Magic Touch, наставника проекта «Говорим без слов», а также он еще и солист 5 клипов на русском жестовом языке. Это Саша Присяжнюк. У нас небольшая студия, но аплодисменты могут прозвучать. Есть еще один человек, который помогает нам с вами быть на прямой связи. Она зачитывает все комментарии, она добавляет какие-то эмоции, которые вы уже прямо сейчас можете отсылать нам. В Инстаграм-аккаунте вы смотрите или ВКонтакте. Пожалуйста, пишите все эмоции, которые связаны у вас с клубом «Наше место». Или, возможно, у вас есть какие-то истории, связанные с жестовым языком. Мы обязательно их прочитаем. Так вот, человек, которого вы тоже наверняка все знаете, потому что смотрит нас очень много и волонтеров, и участников клуба «Наше место», Вика Архипова или Вика Пост. Ей тоже аплодисменты. Вик, как Всем там привет. уже что-то отсылает, смс-ки, смайлики? Конечно, конечно, все приветствуют нас, все рады видеть.
Отлично. Друзья, ну теперь возвращаемся к нашим героям, которые улыбаются все это время, пока я много-много текста говорю. Еще немножечко о них расскажу. Дима и Лена — участники, не только члены клуба «Нашего места», но еще и участники инклюзивного молодежного коллектива современного танца «Сода» для людей с нарушением слуха и волонтеров. В этом коллективе участвует 20 человек, и 6 из них вообще не слышат музыки. Этим коллективом уже более 3 лет руководит Светлана Янина, и она помимо этого коллектива еще работает в интернате, помогает танцевать деткам с задержкой развития. Но так как проектов у клуба «Нашего места» много, и Дима и Лена стали участниками проекта, организованного совместно с танцами на ТНТ, и поработали с хореографом Виталием Савченко, который специально для них поставил уникальный танец. Но Светлана и как художественный руководитель, как хореограф добавила здесь свою художественную нотку. За 2 дня практически на самоизоляции она переделала этот танец. Как он сейчас будет выглядеть, вы узнаете и увидите в отрывке, который ребята уже прямо сейчас готовы исполнить. $525,600 minutes, 525,000 moments, oh dear. 525,600 minutes. How do you measure a year? In daylights, in sunsets, in midnights, in cups of coffee, in inches, in miles, in laughter and strife. In 525,600 minutes, how do you measure a year in the life? How about 525,600 minutes, 525,000 journeys to plan, 525,600 minutes. How do you measure the life of a woman or a man? In truths that she learned, or in times that he cried, in bridges he burned, or the way that she died. It's time now to sing out, though the story never ends. Let's celebrate, remember a year in the life of friends. Remember love, love. You got to remember the love. You know that love is a gift from up above. Share love, give love, spread love. Measure your life in love. Seasons of love. Seasons of Measure your life in love. Очередные громкие, в нашей студии всегда это громкие аплодисменты. Лен, Дим, ну мы, знаете, мы в самом начале нашего эфира переживали за ваши чувства, когда вы между собой общались. Теперь вы еще и с помощью танца нам раскрыли некие эмоции. Есть очень много нюансов, связанных с клубом «Наше место», но мы всегда в наших прямых эфирах рассказываем какие-то смешные случаи. Поэтому я сейчас хочу взять микрофон и спросить у вас, вот во время проекта «Танцы» были ли у вас какие-то курьезные случаи на сцене, может быть, во время репетиций, что-то связанное с кураторами проекта? Я больше смотрю на Лену, Дим, потому что я знаю, что у нее есть история, и очень хочу, чтобы ты нам ее рассказала. Да, такая история была. Это было как раз на последнем финале танцев. И мы репетировали генеральный прогон номера Гарика Рудника. И поскольку я была не одна, ну, так скажем, главной роли, со мной еще была Айгуль, это одна из участниц коллектива, она не слышит совсем. И я была ее ориентиром, и вот мы танцуем, и я понимаю, что аппарат слетает и улетает за сцену. А у нас генеральный прогон. И То я есть никак ты не ничего выбежу. не слышишь? Да, и пропадает звук, я ничего не слышу. Аппарат я достать не могу, потому что сцена далеко уже, там все. И мы как бы встаем, и она теряется, и я теряюсь. И мы не понимаем, где мы.
И это, конечно, было сначала страшно, потому что, а вдруг так произойдет во время, ну, уже, когда придут гости. Мгм. Вот. И потом Гарик нашел выход, он придумал заклеить аппараты пластырем и скотчем. Скотчем. Да. Прям поверх Да. волос, Да, головы. все вот так вот это приклеилось. И взял, покрасил это все черной краской. Прям на Делал- людях? Да, ну как бы люди были рядом. Не, в А, ну смысле, он сначала это покрасил, да, потом... он покрасил, а потом уже, как бы, получается, он делал фишечку такую, что Подожди, у тебя светлые волосы, да? Да. И он все равно черный, краской покрасил пластырь и скотч, и жестокий все. человек. Так. И это было как бы такие черные уши и черный рот еще был. И это была такая фишечка. То есть он говорит, типа, ты будешь главарь банды всей, вот, и будешь так выделяться. Пусть это будет некий такая изюминка. Это был твой образ таинственный, да? Ну, как вы видите, разные случаются ситуации, но ребята не теряются. И, кстати, вот, Лен, скажи, пожалуйста, если бы это произошло во время выступления, то есть была репетиция, он, да, выпал, а если бы ты его потеряла прямо на сцене, что бы ты делала? Ты импровизировала или... Потому что на тебя же еще смотрит твой ориентир, да? Да. Точнее, ты ориентир, то есть ты должна что-то показывать. Что бы ты делала? Ну, наверное, уже ориентировалась бы по ситуации и импровизация тоже. То есть смотрела бы на ребят, которые рядом, на каком мы моменте примерно, и уже, наверное, только так ориентировалась по ребятам. Но мы, в принципе, уже видим, что вы профессионалы, то есть наблюдали, как вы уже двигаетесь так, и чтобы уже лишние движения не делать, чтобы ничего не падало. Ребят, спасибо вам большое за то, что вы пришли к нам в гости. Мы вот вашими примерами будем вдохновляться и ждем от вас новых крутых танцев, которые будете вы демонстрировать на сцене. Хорошо? Все. Спасибо вам большое. Давайте, ребят, проводим аплодисментами. Друзья, я пока тем, кто к нам только что подключился, хочу сказать о том, что мы прямой эфир сегодня посвящаем языку жестов. Говорим сегодня с вами без слов. Именно поэтому уже неоднократно с нами здесь в прямом эфире мой соведущий Саша Присяжнюк, который помогает тем людям, которые не слышат. И вы, кстати, уже много из наших эфиров можете увидеть, посмотреть, может быть, даже уже своему языку научиться. Вика Архипова у нас отвечает за комментарий Да. и за истории, потому что мне рассказывали, что вот Лена говорила о том, что она потеряла во время репетиции слуховой аппарат. А мне рассказывали, что кто-то потерял его прямо на сцене во время концерта. Да. И потом этот слуховой аппарат светился, и человек просто стоял и пытался как-то его оттуда достать. Это была целая история. Что пишут в комментариях? Настя Серебро написала, что Александр Присяжнюк — король усов. Ну, это мы поняли, как только он вошел, потому что он не сразу смог войти, Настя, он сначала задел усами. Но мы его обработали. Кстати, мы хотим сказать о том, что мы работаем в режиме самоизоляции, и у нас обрабатывается абсолютно все. Каждый кончик усов Саши Присяжнюка был обработан антисептиком. И Вика, как только по клавишам на своем ноутбуке делает вид, что стучит, сразу потом пальцы опускает в огромный чан. У меня с там антисептиком. тазик есть, Да. да. А с Викой мы вообще соблюдаем социальную дистанцию. Есть ли у тебя какая-то история? Да, у меня есть история вообще о том, как русский жестовый язык появился у нас в клубе. Это произошло, когда мы приехали в загородный лагерь в наше место в 2015 году. Тогда у нас была слабослышащая девочка Алена. И первое время мы не понимали, а как с ней взаимодействовать, как с ней общаться. Но нам было очень важно, чтобы она чувствовала себя комфортно, чтобы она чувствовала себя с собой рядом с нами. И мы начали писать записочки. А скажи, а как цифра 1 на жестовом языке? А как спасибо? Пожалуйста. И так мы начали общаться, учить жестовый язык. И именно в лагере клуба «Наше место» мы исполнили первую песню на жестовом языке. А после, когда вернулись, каким-то чудом у нас появился Саша Присяжнюк. То есть до этого Саши еще не было, правильно понимаю? Нет, его не было, но он появился, как будто мы загадали желание, что у нас появится такой человек. Он плохо слышит с рождения, даже не слышит своего языка, голоса. И даже сейчас нас слышит благодаря слуховому аппарату. Но на тот момент он закончил колледж на режиссера, причем наравне с здоровыми сверстниками. И
Мы вдохновились его историей, вдохновились его рассказами о том, чем он занимается. Предложили огромный гонорар, и так Саша стал, собственно говоря, Да, идейным и вдохновителем. благодаря ему мы стали снимать клипы, создавать какие-то проекты на жестовом языке. И уже в прошлом году мы сняли уже 5-й клип. Так вот закрутилось, завертелось, что мы не замечаем, что мы стали равными и даже порой не понимаем, кому нужно говорить громче, а кому тише. Ну вот, кстати, про клипы и про Сашу мы еще тоже поговорим. А вот сейчас как раз чуть больше о клипах. И сейчас у нас на прямой эфир выйдет гостья, с которой мы очень ждем встречи, как раз в 2019 году. Я правильно говорю, Вика? Да, да, все На верно. ее песню был снят 5-й клип на жестовом языке. И мы сейчас с большим удовольствием вам представляем друга, уже, можно сказать, большого друга клуба «Наше место». Катя Айова у нас подключается на прямом эфире. Екатерина, здравствуйте. Если вы нас слышите, что-нибудь скажите, помашите нам рукой. Всем привет, ребят. Я надеюсь, меня слышно. Прекрасно, прекрасно давайте. слышно. Да. Мы- Да. Мы Кайф, услышали кайф. ваш голос и сразу поняли, что это вы. Как там у вас дела? Очень хорошо. Ну, в смысле, как хорошо. В рамках сегодняшних новостей, вы знаете все, что мы все в одних условиях живем, и мы все сражаемся с одним невидимым врагом. Вот. Но радует то, что мы на одной стороне баррикад. А, С вами, да. Катя, мы очень рады, что вы уделили время нам, и вот как раз хотели узнать, вот у нас было, мы говорим сегодня о жестовом языке, как раз Вика рассказывала сейчас про девочку, которая появилась в нашем клубе, и ребята не знали, как с ней общаться, а потом это вылилось в целый проект «Говорим без слов», у них сейчас даже есть отдельные показы, где они исполняют песни на жестовом языке, и Браво. я думаю, что я угадаю, и точнее я буду прав, если скажу, что вы наверняка видели вот клип тот, который сняли на вашу песню «Маяки». Я не просто видела, я была восхищена, и я не понимаю, как это вообще получается так в жизни, что к тебе притягиваются твои люди, ты находишь свое место в тот момент, когда ты доверяешь атмосфере, не знаю, людям, ты доверяешь Богу, ты находишь свое русло. Удивительно, я на своем опыте это поняла, и вы притянулись как трансляторы, не знаю, как люди-маяки, в которых я верю. Я верю в людей, с которыми можно объединяться и делать что-то большое и влиять на перемены. И вот «Наше место» сняли клип с такими элементами, которые я задумала у себя в голове. «Красная лодка» пришла ко мне в медитации. Да вы что, даже И так? я о ней никому не рассказывала. Был такой марафон желаний у одной известной коуча, и нужно было одно из заданий нарисовать картину, нарисовать там своего кумира, свое прошлое, связь с предками, свою мечту. И вот здесь у меня везде фигурировала красная лодка. И в этот момент я написала песню «Маяки», и вот я поняла, что, у меня все связалось, что мы приходим все в этой лодке, и почему-то у вас, и эта лодка у меня превращается в сателлит, это такой маяк, это антенна, которую мы включаем, неважно, где мы находимся, и мы можем связаться с теми людьми, которые также включили антенну, и мы можем общаться вот каждый из своего дома и чувствовать себя, что мы не одни. Вот, и я не понимаю, как у вас это. Я хочу задать вопрос режиссеру. У вас Как появится... же Да, у вас появится эта возможность, потому что я прям уверен, что наш режиссер этого клипа, Эдуард Ершов, он был вместе с вами в медитации в одной, потому что, мы об этом поговорим чуть позже. Сейчас, Катя, у нас для вас есть небольшой сюрприз, так как мы имеем возможность вот в прямом эфире также общаться с людьми и на жестовом языке, в этом нам помогает Саша Присяжнюк, и он сейчас... Класс. Да, он на жестовом языке сейчас вам продемонстрирует строчку из песни. Как вы думаете, из какой это песни? Эта песня, естественно, ваша, но вот давайте посмотрим отрывок этой строчки. Давайте посмотрим, как ее покажет Саша. А я смогу
Да, мы... Саша говорит, сможете. Если что, Я вас я верю. вам помогу. Да, Саш, прошу. Ой, только я Сашу не вижу. Ага. А меня видите? Да. А сейчас мы Сашу подключим. Это он а сейчас порепетировал Сашу пока. вижу, да. Все, тогда сейчас Саша снова показывает строчку. А, маленький, мир такой маленький. Да, конечно, да. Это своеобразная караоке у нас такое получилось. Но, естественно, Да, классно. мы не могли, говоря о песне «Маяки», сразу же ее и не продемонстрировать. И у меня сейчас к вам просьба, вопрос. Можем ли мы вот прямо сейчас в прямом эфире здесь, в нашей студии, небольшой отрывок из этой песни спеть на жестовом языке? Вы нам разрешаете? Конечно, пожалуйста, большая честь. Катя, тогда мы вас очень просим не отключаться от нас, потому что у нас еще к вам очень много вопросов. Опять же, прямая связь с нашим режиссером. Мы для вас много сюрпризов приготовили. Вы сейчас сможете увидеть также, как будут петь наши ребята. Ну и вернемся к вам уже совсем скоро. Вы, пожалуйста, наши уважаемые зрители, тоже не отключайтесь. Продолжаем наш прямой эфир. Катя Айова у нас будет совсем скоро на связи. А пока отрывок из ее песни «Маяки» на Конечно. жестовом языке. Байкал, белый кристалл небесных проталин, будто нарисованных эпока. Я наблюдаю издалека. Хочу верить и буду, что все мои люди всегда со мной. За кормой нетронутый остров, что будет после? А после вода с неба будет падать. Мы сядем у огня, нам много сказать надо. Птицы в нас будут петь, в нас будут петь, души в нас будут петь, в нас будут петь. Мы зажгли огни, мир такой маленький, осветили темноту, мы люди маяки. Мы зажгли огни, мир такой маленький, осветили темноту, мы люди маяки. Друзья, это прямой эфир клуба «Наше место». Мы на прямой связи с Катей Айовой. Ее песня сейчас прозвучала также и в нашей студии. Это, кстати, аплодисменты тоже от нее. И те, кто присутствует в нашей студии, Браво, ребятки, можно вас браво. чуть... Да, поближе к нам. Катя уже на прямой связи. И, Катя, я хотел бы рассказать немножечко о тех людях, которые сейчас стоят, которые исполняли эту песню. Ну, Александра Посижнюка вы уже знаете. Он у нас, видите, и успевает на трансляции и сурдоперевод делать, и успевает еще и петь. И рядом с ним стоят красивые девушки. Тоже про них немножко расскажу нашим зрителям и вам тоже. Настя Водопьянова уже 6 лет волонтер в клубе «Наше место». Она здесь встретила свою первую любовь. Эдуарда Кужахметова, он передвигается на коляске. Эдик и Настя занимаются в одном Ух ты. танцевальном коллективе «Лайн». И есть еще одна прекрасная девушка, зовут ее Карина Груденталер. Она выпускник курсов по социальному волонтерству про действие. И она осталась у нас, чтобы помогать на мероприятиях и петь на жестах и танцевать. В общем, у нас в разных направлениях, но все они делают одно Спасибо. большое дело. Девчонки, спасибо вам большое. Спасибо, девочки. Спасибо, это было очень красиво. Кать, ну вот честно, Правда, это было. я когда смотрел ваш клип оригинальный, вот
прям за душу схватило. Я думаю, ну как, ну вот слеза пошла. Потом думаю, так, надо теперь посмотреть на жестовом языке, и все. И меня просто это добило, насколько это все Да. эмоционально. И вот как раз о эмоциях мы бы хотели. Вот вообще, какие были ваши впечатления когда вы первый раз увидели этот клип на жестовом языке? Я подумала, что такое не запланируешь. Такое, знаете, люди, артисты планируют какие-то челленджи, просчитывают что-то. Ну, я не говорю, что это плохо, но они что-то такое планируют, чтобы вот было продолжение твоей песни, чтобы подхватили люди. Когда пришла ко мне песня «Маяки», это было в марте, и совсем о экологии, мы не говорили об этом. И эта песня пришла ко мне как, ком, как комок снега прилетела. Я не знала, что с этим делать, потому что я знала, что на радио ее не возьмут. Она, кому она нужна? Я поняла, что я не должна решать, потому что дальше стали развиваться так события, что все за меня решили. И я так рада, что ты просто даешь импульс. Это как в жизни, как в дружбе. Ты просто даешь импульс, ты приходишь и говоришь: «Привет, я Катя, я хочу дружить». И к тебе обязательно кто-то подойдет и захочет с тобой дружить, и захочет с тобой делать какое-то большое дело общее. И так же получилось. Я пришла на проект один на ТНТ и сказала: «Привет, я Катя, и это моя песня про людей, маяков, в которых я верю». И вдруг появилась Марина Дусмухамедова с этим прекрасным проектом. Вы похожи просто на Луну, знаете, вот какую-то отдельную планету, на которой каждый найдет себе место. Вы сейчас просто сказали все строчки из гимна нашего места, мне кажется, потому что мы действительно живем этой идеей. Мы ничего не боимся, мы открыто говорим о том, о чем хотим сказать. И вот как раз вы говорили о том, что у вас этот образ красной лодки появился, когда вы тоже думали о клипе. И сейчас есть у нас уникальная возможность поговорить с режиссером, который снял этот клип на жестовом языке, Эдуардом Ершовым. Пока он подключается, или он очень легко должен быстро появиться у нас в эфире. Я тоже немножко вам, всем нашим зрителям и вам, Катя, расскажу о нем. Эдик или Эд, он сам так себя называет, ему 24 года, он родом из Украины, детство прожил в Оренбургских степях. В 7 классе пошел учиться в школу телевизионного мастерства, прикоснулся первый раз к съемкам, потом поступил, у нас есть такой Челябинский институт культуры, там уже познакомился с режиссурой, дальше уже было знакомство с клубом «Наше место», и он уже как волонтер снял 3 клипа на жестовом языке с участием ребят с инвалидностью и без. Но самый интересный факт в его жизни: он служил в армии и стал сапером. И лично его комментарий — это: «В данный момент живу и возрождаюсь». Его любимая стихия — вода. Вот, я прочла эту строчку тоже и подумала: боже, я хочу познакомиться с этим человеком, который так изъясняется, который так интересно говорит и мыслит. Этот с удовольствием познакомлюсь. Да, этот человек в темно-зеленой комнате уже с нами на прямой связи. Все, ребята, всем большой привет. Как слышно? Я на связи. Как меня слышно? Прием всем. Отлично. Эдуард, несколько слов от себя. Почему? Как так получилось, что вы, я не знаю, слышали вы или нет, как у вас так получилось, что вы поняли, о чем хочет сказать Катя Айова, и этот образ красной лодки, он тоже как к вам пришел? Как появилась идея клипа? Несколько слов буквально. Да, конечно. Вначале хочется поблагодарить организаторов за это прекрасное, яркое событие. Екатерина, вас благодарим за то, что вы сегодня с нами. Знаете, что вас слушают, и немаловажно, вас слышат как умом, сердцем и душой. И вас, любимые зрители, за то, что вы с нами. В общем, о клипе. Когда мы услышали песню, когда мы уже определились с вашей песней, Екатерина, далее идет процесс погружения, и я не знаю, честно говоря, что такое медитация, но
слышал, что это такое, и ты просто закрываешь глаза, и ты начинаешь слышать звуки воды, ты начинаешь видеть предметы. И это прям красная лодка, она очень, вот образ, конкретно четкий образ возник у тебя в голове, и мы давай обсуждать, кто в этой лодке едет. Вообще, лодка — это сам по себе такой предмет переправы из одного мира в другой. Да, И именно. вот наш клип как-то о человеческой, точнее, о человеке как о пространстве, в котором скрыты огромные силы. И эти силы, это наши чувства. И Согласна. о чувствах вы очень много высказали. Я думаю, что там с первых секунд клипа это понятно. И спасибо вам, Эдуард, за то, что вы погружаете буквально вот действительно с самого начала этого клипа в то настроение, в то, что вы хотите сказать. Катя, теперь мы, знаете, мы просто как сторонние наблюдатели просто смотрим за двумя творческими людьми, которые вот в современных условиях просто наконец-таки связались. Катя, может быть, вы хотите спросить о чем-то Эдуарда, может быть, узнать, почему, а как он сделал так, и подсмотрел за вашими мыслями? Ну, конечно, для меня это такая показатель, не знаю. Вот этот образ, он все склеил. Я ведь переживала, что я не вставила эту лодку в свой клип, что мы немножко в другую сторону повели. И тут появляется ваш клип, и тут это делает вот эту историю, которая была в моей голове, и мы при этом не знакомы были, и мы сейчас только познакомились. И это вообще чудеса, правда, это волшебство. И это означает, что есть некие импульсы в воздухе, и одна идея может приходить нескольким людям одновременно. И для меня, мне кажется, что какие-то вещи записаны уже за нас, уже какая-то история, по которой это некая карта, по которой мы движемся. И это значит, что мы все здесь соединились не зря, и мы должны что-то вместе делать большое и важное. И Эдуард очень правильно, то есть у него тоже включен сателлит, антенна, вот здесь вот. Вот здесь вот есть антенна, которая улавливает точно считывает информацию, которую он должен считать. Значит, он тоже на своем месте находится, и он светит и греет, и освещает путь другим. И, может быть, кто-то сейчас вдохновится даже тем, что вот есть люди, которые находят свое место в жизни. И это очень важно. И каждое место, то есть нам не нужно сражаться за него, нам не нужны войны. У каждого из нас есть место. Просто нужно закрыть глаза и найти это место в себе. Потому что все ответы уже внутри есть. Просто нужно довериться и уметь считывать эти импульсы. Вот этот какой-то внутренний голос, который тебя ведет. Поэтому я рада здесь быть. И, знаете, иногда вопросы неуместны какие-то, потому что я хочу сказать, что у вас есть правильный человек. И вы также, когда вы хотите помогать, у вас появляются некие инструменты. Вот, Эдуард, можно я вас инструментом назову? Он так и записан в наших контактах. Эдуард важный инструмент, который в руках Вселенной, в руках Бога, через который иногда, через нас что-то делается важное. Поэтому это классно, что вот мы сделали какое-то такое важное, интересное видео, и, может быть, мы кого-то сейчас даже вдохновим,
Вот найти это место, или вот прийти к вам и там, не знаю, я хочу вам помочь, сделать какой-то проект, потому что вы открыты, мы открыты. Я вообще думаю, что после Вот. сегодняшнего нашего эфира люди просто уже там сейчас заряжены максимально. Я прям предчувствую бум творчества, потому что от Эдуарда такой посыл, от вас, Катя, такой посыл. Я думаю, сейчас люди там прям сейчас уже что-то делают, уже монтируют, возможно, следующий наш клип. Я хотел только добавить Это буквально важно. вот и к тому, что вы сказали, Катя, к тому, что сказал Эдуард, что это действительно так. Очень важно, когда люди находят свое место. Еще важнее, что они находят наше место, это я имею в виду про наш клуб. А если так не происходит, то наш клуб находит тех людей, которые уже нашли свое место и просят помочь стать чем-то общим целым. Поэтому мы надеемся, что и Эдуард продолжит с нами сотрудничество. Если что, если так Екатерина пожелает, мы потом первые 3 цифры номера режиссера Эдуарда скинем ей. И мы, самое главное, продолжаем вдохновляться, в том числе и вашими песнями, Катя. Мы благодарим Эдуарда. Эдуард, есть ли какие-то слова нашим зрителям от себя, потому что мы с Катей сейчас продолжим диалог, если она будет не против. Может быть, сейчас вы что-то скажете, Эдуард? Да, конечно. Да, мне на самом деле хочется сказать буквально 2 очень простых, но в то же время очень сложных слов. Это «живите» и «возрождайтесь». И каждый, я думаю, что каждый из вас, услышав эту фразу, поймет ее по-своему. Спасибо большое. Вик, спасибо. Мы сейчас хлопаем. Да, Вика там уже она выписывает все комментарии, которые после этих слов появились в нашем прямом эфире. Спасибо большое. Мы желаем тебе творческих успехов и очень надеемся, что следующие клипы также продолжишь ты снимать вместе с нами, вместе с клубом нашим. Обязательно, обязательно. Спасибо вам огромное. Обожаю, люблю, целую. Спасибо, увидимся. Хорошего дня. Катя, мы надеемся, что вы продолжите с нами общение, потому что мы хотим еще больше мотивационных речей, мы еще хотим просто пообщаться с таким творческим человеком, как и вы. Готовы ли вы продолжить? Я с удовольствием. Да, конечно. Замечательно, потому что мы для всех наших гостей готовим нашим клубам специальные некие такие задания, игры. У нас сейчас для вас также есть небольшая игра. Мы предлагаем вновь прибегнуть к помощи Саши Присяжнюка, и он сейчас также будет показывать строчки из песен, из ваших песен. И ваша задача, Катя, отгадать, какую сейчас песню поет Саша. Кстати, хочу вам сказать о том, что мы специально Сашу попросили потренироваться. Однажды он переводил первые 2 трека из альбома Моргенштерна и сломал руку, потом серьезно ее лечил. Так что здесь уже все попроще. Из-за того, что из-за слов сложные слова, да. В случае с песнями, которые вы исполняете, здесь все проще, поэтому мы надеемся, что у вас все получится. Итак, ничего себе. Если не сломайте руку, пожалуйста. Саша, тебе никому. Да. Он готов. Итак, внимательно смотрите, Екатерина, на Сашу. Он готов первую песню исполнить. Пожалуйста. Я тебя никогда не отпущу никуда. Подождите, я сочиняю новую песню. Давайте, Саша поет, да? а вы все, что он показывает, исполняете. Так, это моя какая-то песня, точно? Это ваша песня, да. Давайте еще раз посмотрим. Кайф, стоп. Так. Говорить потом 1. Да, все правильно. Под номером 1. Конечно. Так, едем. А как едем дальше? Едем, как будет? У нас есть правильный ответ. Едем и молчим. Вот, он говорит дальше. Он говорит. Он говорит. Да. Он говорит дальше. Дальше. А вы хотите полностью песню? Доброе утро, Саша. Утро. Да. А я не слышу. Не слышу, будто. Катя, если вы проверяете, все ли слова знает Саша. Сжал мне руку сильно. На жестовом языке. Мне очень интересно. Сжал мне руку сильно. А дальше как бывает.
Лучший фильм. Это сильно, Да? это он все еще намекает, что он качается, как бы. сильно. Он все еще говорит, что он говорит, как бы Он- намекает. Я хожу в спортзал. Угадали песню. Класс, Так, мне нравится. отлично, отлично. Я просто боюсь, что дальше он не полностью строчки знает, поэтому если вы будете что-то допивать, а Саша будет на ходу показывать, то да, так будет проще. Но давайте попробуем вторую песню. Катя, вы готовы? Мгм. О, мы отличная пара. Мы счастливая пара. Отличная пара. И Класс, мои класс. стихи, твоя гитара. Гитара, да, да. Да. Отлично, отлично. Отлично. Так, еще у нас есть одна песня. Как вам нравится вообще процесс? Ой, как классно. Я хочу это все в руках тоже чувствовать. Мы с Слова Сашей в контакт вам руках тоже чувствовать, вышлем, это же если нужно. ценность. Итак, да, это классно, на самом деле, это ощущается, текст намного полнее, так скажем, явнее. Полнее. Да. Мгм. Саш, давай еще одну песню. Борода? Что Да, с подождите, бородой? я сейчас просто... Сейчас, секунду, видимо, какой-то... Потому что... А можно еще раз, Саш, просто Хорошо, помедленнее, хорошо. потому что... Да, да. Перевернуть. Так, подождите. У может, меня, видимо, мечта, тоже я не что-то не знаю, по что. сценарию, потому что я как бы, знаю все жесты. Так, Ладно, я как- скажу, я что просто- что Ну, ты это хотел очень грустно. сказать? Я просто не сдержался. Катя, вы такая красивая. Это было признание. Отличная песня, мне нравится. Да. Это было признание в любви. Ну, я думаю, сейчас Мне и понравилось. в комментариях... А что, у меня борода? У Не, меня- не, борода на самом деле вот так выглядит. Вот борода, вот. Так, а это Вот тогда так. что значит? Вот здесь красивая. Она просто... Вот это красивая, Да, красивая. а это борода. А это красивая борода. Красивая. Да. Красивая. Да. А очень красивая. Очень. Я переворачиваю. Вот берем стаканчик, переворачиваем. Очень. Мгм. Ага. Есть еще вариант такой, красивая еще. Очень. Вот, да, Мгм. красивая. Вот. Мгм. Подожди, очень красивая. Да. Мгм. Вы удивитесь, Да, Катя, мы очень просто, да, ну, красивая. во-первых, я говорил, что Саша у нас еще и преподает жестовый язык, мы с ним пообщались до эфира. Вы удивитесь, я вот удивился, по крайней мере, у них, как у нас в русском языке, в определенное время утверждаются новые слова. То есть у них появляются какие-то жесты, то есть, которые означают какое-то слово, и это происходит определенный процесс. У них недавно утвердилось слово Wi-Fi и Шрек, чтобы вы понимали. Вот так Шрек. О, а как это будет? Вот так Шрек. Вот У так него Шрек. уши и хороший палец. Как? И Покажите, покажите. Ну, Вот, да. Вот, не вижу. На самом деле, Так, вот мгм. это хороший палец, вот, да. И уши, на самом деле у них уши, у Шрека уши такие, и Мгм. он заталкивает. Он Да. заталкивает пальцы Да. в уши. Это Шрек? Это Да, Шрек, да, да. это Шрек. Это Шрек. Да. А что еще? Wi-Fi. Wi-Fi. Wi-Fi, на самом деле, вот так, Wi-Fi. Вот. Wi-Fi. Класс, То мне есть нравится. он втягивает, У, раздает. типа, Мгм. Да. Да, там главное не Типа, перепутать с где птицей. Wi-Fi? Да, где, Типа, где Wi-Fi? где или где Wi-Fi. Потом можно, Где Wi-Fi? потом можно соединять красивый Wi-Fi. Да, красивый Wi-Fi. Это все верно. Красивый Или Wi-Fi. У тебя Wi-Fi в бороде. Комбинаций много. Но на самом деле я надеялся, что Саша все-таки исполнит нам еще одну песню, которую перед признанием в любви он должен был еще одну песню исполнить, и мы сейчас ее посмотрим тоже. Давайте внимательно. У меня почему-то в голове мои стихи твоя гитара играет. Вычеркиваем, стираем Там, еще раз. но вот Пожалуйста. вы правильно, там есть тоже гитара. Еще у вас в одной Да, песне, может быть, даже не в одной, правильно. да. Можно еще раз, Да, Вот да, сейчас, конечно. Вот. Мгм. Так, это песня простая. Мгм, мгм. Песня простая, Чтобы, чтобы каждый раз да. таял. Чтобы каждый
Каждый. Чтобы каждый растаял. Растаял. Вот. Растаял. Да, то есть весна, Ага. ну, то есть как будто тает Растаял. снег, да, растаял. Растаял. Во дворе, чтобы играли Да, пацаны да. на гитаре. Во дворе. Во дворе. Да, во дворе. Во дворе. Мгм. Играли. Чтобы играли. Да, чтобы играли, Мгм. да. Пацаны. Играли. Пацаны. Пацаны. Да, пацаны. Ну, то есть у них как бы кепочка, вот кепочка, типа, Да. пацаны на гитаре. Вот. На Класс. гитаре. Кайф. Так, только, Саш, у нас сейчас самоизоляция, Мне поэтому понравилось, чтобы играли. не во дворе, А, а дома, да. Дом, это буквально дом. Дома. Да, Мгм. дома. Вот. Дома, чтобы играли. Играли на гитаре. Пацаны на гитаре. Пацаны на гитаре. Катя, вы сейчас, Класс. как минимум, уже определенное количество слов выучили, вы на много-много-много Да шагов вообще. стали ближе к нам, к нашему месту и к тем людям, которые общаются на языке Супер. жестов. Да. А, Да. Это была... Супер так и будет? Вот так, супер. Супер так будет? Да, это Супер, типа да. супер. Да. Есть еще несколько вариантов. Есть просто старые вещи и есть модные вещи. То есть мы, некоторые Ага. употребляют всегда по модному. Поэтому супер. Вот, супер. Супер. Супер, да. Ау, есть, Вау, да. супер. Я- Класс. Круто, супер, да. Я хотел, Катю еще раз попросить показать супер, и в этот момент, чтобы Вика наша посмотрела, какие комментарии в этот момент пишут, потому что сейчас много... Как там, что пишут, какие приветы передают Екатерине, возможно, Ну, мы сейчас... во-первых, говорят, что Екатерина безумно наш уже человек, что она как своя приняла все эти жесты, поняла, и прям очень приятно, Да. и каждое слово западает в душу, все без ума от вас, это очень приятно и нам читать. Я хочу выучить. Я вас понимаю, Катя, вы знаете, вот мы сейчас тоже с Сашей общались, я понял, что мне нужно пока отложить изучение английского, это настолько другое, это настолько другие эмоции, которые просто сейчас здесь Это очень происходят. интересно, это И очень интересно, да. Не, Да. важно параллельно делать это. Это классно. Параллельно, и ты схватываешь лучше. Я думаю, да. Но у нас там бурные сейчас идет, я надеюсь, комментарии. Мы хотим просто еще раз вам сказать спасибо. Вот сейчас просто вас увидели и еще и услышали очень много людей, которые смотрят прямые эфиры клуба «Наше место». И в очередной раз хотим поблагодарить. Мы просто надеемся, что ваши песни станут вдохновлением и для нашего клуба, для танцевальных коллективов нашего клуба, для исполнения песен на жестовом языке. Скажите, вот вообще мы рассказывали историю о том, как у нас просто из одного человека родился целый проект «Говорим без слов», потому что нужно было как-то общаться. Вот в условиях, в которых мы сейчас, к сожалению, находимся, приходится ли вам придумывать тоже что-то новое? Как вы справляетесь с этим? Может быть, эти советы тоже для наших зрителей будут очень полезны? Я, знаете, что поняла, и что меня спасает? От уныния, от дня сурка нужно каждый день вести утренние страницы. Ровно 3 листа. Каждое утро я встаю. Вот сейчас я стараюсь вставать в 8 утра, и прямо вот открыла глаза, притянула к себе самый красивый блокнот свой и пишу все, что у меня в голове. Свои сны, свой план на день. И когда ты себя замотивировал на день, что вот всего нужно там 2 часа для того, чтобы сделать важные дела. Я сейчас занялась скорочтением, и это тоже меня безумно увлекает. Я сейчас начала читать и возглавила свой читательский клуб. Я назвала с Катей, с книгой, я не помню, как я ее назвала. Книга с Катей? Надо посмотреть по хэштегам. Но мы сейчас читаем «Право писать» Джулии Кэмерон. И это так сейчас мотивирует, что мы не можем многие дела начать, потому что нам кажется, что это никому не нужно, что мы будем глупыми в своих глазах, в глазах своих родных, своих друзей, что над нами будут смеяться, потому что мы будем непрофессионалами в этом. И
И поэтому ты не можешь начать. Поэтому я не могла, я купила кучу себе холстов и не могла начать до вчерашнего дня. И вчера я начала рисовать картину, и у меня так отлегло от сердца. Я поняла, что это мое, я всегда этого хотела, я всегда этого желала, но как будто из-за угла подглядывала за художниками, которые уже успешными. И я думаю, ну они же не родились успешными. Это же глупо так думать. И когда ты понимаешь, я на самом деле все эти выводы сделала, когда писала эти утренние страницы, все это связано, взаимосвязано. И ты просто пишешь все, что тебя волнует, все, чего ты боишься. Ты боишься показаться глупым, ты боишься, что все будут над тобой смеяться. Пиши все это, и когда ты напишешь и прочтешь, ты поймешь, что каждый испытывает это. Даже успешные люди. Я это каждый день испытываю. Мне кажется, что все надо мной будут смеяться, что меня не примут, что, не знаю, что над моей картиной будут смеяться. Но я специально ее нарисовала и тут же разместила в Инстаграм. И получила кучу отзывов. Даже если будут плохие отзывы, ты ведь сделал, потому что в тебе эта жажда невероятная. А если в тебе есть эта жажда, значит, это зародилось в сердце самой Вселенной. Катя, поверьте, после нашего эфира у вас лайков будет, я надеюсь, еще больше на этой картине, потому что... Не за лайки, я сейчас все вещаю, потому что сама это чувствую. Конечно, нет, мы главный посыл понимаем, и мы тоже, я правильно понимаю, что главное делать и не бояться. Поэтому мы надеемся, точнее не надеемся, мы уже точно официально говорим, что вы наш главный друг клуба «Нашего места». Теперь вы уже максимально близки к нам. И спасибо вам большое за этот эфир, за то, что уделили время для нас. Мы надеемся, что большое творчество ваше, которое вы несете всем людям, оно вот сейчас стало еще более доступным. Поэтому спасибо за то, что вы делаете. Мы по примеру вашему будем не останавливаться, мы будем также творить, и многие из нас, я думаю, уже каждое утро начнут какие-то свои творческие мысли записывать. Еще раз большое спасибо вам, Катя. Пусть у вас все получается, мы будем продолжать с вами дружить, и надеемся, увидимся на уже открытых мероприятиях клуба «Наше место». Я растаяла просто. Спасибо. Спасибо вам большое. Всего доброго. До свидания. Да. До свидания. Друзья, тем, кто, не дай бог, только что подключился к нам, вы, во-первых, не переживайте, потому что все наши прямые эфиры всегда выкладываются в сеть. Вы сможете весь наш диалог, всю беседу с Катей Айовой посмотреть, как она отгадывала свои же песни на жестовом языке, как она общалась с режиссером клипа «Маяки», который мы также сняли на жестовом языке в 2019 году. И мы сейчас хотим к вам, наши уважаемые зрители, которые весь этот эфир, я надеюсь, наблюдали с трепетом и впитывали как губка все слова, которые говорили здесь. Вы как-то отреагировали на это все, поэтому, Вик, что у нас там? Прочитай какие-нибудь комментарии, как там люди, что пишут. Все, во-первых, тоже играли в игру «Угадай песню», и у нас же очень много ребят смотрят, которые знают русский жестовый язык. Это коллектив Magic Touch, выпускники «Говорим без слов». И они все присоединились, подсказывали Екатерине, не знаю, видела она или нет. Также многие вспоминают моменты интересные из съемок клипа «Маяки», сколько топоров было закуплено. Зарублено. Да. Маша Дусмухаметова рассказывает, что купили 2 лодки на Авито, красили их красной краской. Сколько каши мы съели, когда придумывали всю эту идею. Ребята также вспоминают. Алина Первова говорит Кристине Давыдовой: а давай тряхнем стариной, через несколько лет также споем клип на песню на жестовом языке «Маяки». Да, давай. То есть, там уже флешмоб потихонечку организовывается. Там был флешмоб, серьезно. Когда, например, ребята пели «Маяки», они тоже говорили: давайте тоже дома будем там петь, и они подхватывали.
И Так, друзья, это ну, очень во-первых, душевно. как только самоизоляция снимается, как только мы выходим на улицу, сразу надувные, лодки на Авито, все, что у вас есть, все, что плывет. Значит, все выплываем на одно место. Наше место. Все выплываем наше место. А уже есть и точка на воде, да, я так понимаю, у клуба Да, «Наше да, место»? конечно, конечно. Как у нас быстро всё вы это есть. делаете? В воздухе, на воде, все есть. И, значит, там на лодках, на своих, кто вплавь, кто как может, добираемся, и все поем песню «Маяки». Ну что, наш эфир продолжается. Комментарии только что были прочтены, и мы хотели вам сказать еще немножечко о людях с ограничением слуха. Для чего мы сегодня это делаем, почему мы говорим без слов. Ну, такие люди в толпе кажутся как будто бы незаметными, и этот человек никогда не попросит о помощи. Но мы сегодня делаем все для того, чтобы не вызвать у вас жалость, а для того, чтобы вы восхищались этими людьми, потому что эти люди способны только восхищать. Вы в этом уже убедились, и вы продолжите убеждаться в этом, потому что мы сейчас хотим показать вам видео о Саше, прислужнике, который сегодня вместе с нами наш соведущий. Я родился совершенно глухим. 12 лет я увидел фестиваль «Искорка надежды». Там были ребята, то есть с нарушением слуха, и они танцевали хип-хоп. Нас учили чувствовать музыку с помощью колебаний баса. То есть мы подходили колонками, и мы, то есть, ловили темп ритм. Они думали, что я не смогу. А я им доказал, что эти 5 лет я это мог. Проект «Равный равному», когда открыли направление танцы, я решил пойти сюда. Там реально крутые ребята, там реально крутой хореограф. Глухой человек не может танцевать, это стереотип. Может, и да еще с лучшими танцорами страны. И все потому, что мы равны равному. Саш, ну, во-первых, я думаю, у нас просто время не позволит, потому что скоро оборвется часовой эфир, нам мы должны успеть. Во-первых, я не знаю, как ты это сделал, просто моментально переоделся. Магия. Да, ну вот основное уже все было сказано в видео. Несколько слов еще от тебя. Что тебе дает клуб «Наше место»? И уж кто, как не ты, нашел здесь свое место, о чем говорила Катя Айова? На самом деле, мне вдохновляют люди. Это люди, то есть настоящие люди, которые делятся своими знаниями, опытами, и мне хочется этим жить. Поэтому я без них никто. Саша, мы без тебя мы уже, мне кажется, не те, кем являемся. Поэтому сейчас для всех наших зрителей мы хотим попросить Сашу спеть песню, которая называется «Непобедим». Я правильно понимаю? Да, все верно. Да. Все внимание на Сашу. Скажи, рядом ли ты сейчас? Когда целый мир против нас, будет ли в конце пути солнечный свет или стена, повсюду стена, и выхода нет? Я не победим, я не победим, когда рядом ты, пусть пепел и дым, и ты этих зим способен пройти. Знаешь, не надо, мне в этом сражении большей награды. Я не победим, когда рядом ты.
каждый день вам доказываем, что мы непобедимы. Мы каждый день вам говорим о том, что нас невозможно не заметить. Мы рассказываем о уникальных людях. Мы хотим, чтобы вы знали, видели. Мы говорим о них открыто, говорим с юмором. И благодаря этим людям создаются новые проекты, снимаются клипы. И самое главное, наши души всегда открыты для вас. Вы, пожалуйста, оставайтесь всегда с нами. Не забывайте о всех мероприятиях, которые проводит и будет проводить клуб «Наше место». И самое главное, помните, что наша ценность — это люди, которые находятся здесь, находятся сейчас по ту сторону камер. Мы с вами увидимся в следующем прямом эфире. Для вас сегодня работало очень много людей. Я хочу представить их еще раз отдельно. Это Вика Архипова, общие аплодисменты, Саша Присяжнюк, Данил Соломатов и еще огромное количество людей, которые сейчас просто наблюдают и смотрят по ту сторону. Ну, это я в общих рамках так говорю. На самом деле они каждый стоит на расстоянии 4 метров друг от друга. Их много, но они далеко. Мы с вами близко. Пишите в комментариях, что бы вам хотелось увидеть в нашем эфире дальше. Мы вас очень любим. Будьте с нами и всегда оставайтесь на связи. Спасибо.